Меня зовут Карина, мне 11 лет. я живу в Светлодарске. Нам на 9 мая задавали нарисовать рисунок «Война». И мы сели с мамой вместе нарисовали танки и самолеты. Мне так уж и сильно хотела рисовать. Военную тематику больше ничего не рисовала. Не самая лучшая тема, чтобы рисовать ее. Когда были боевые действия, ну, мы прятались в подвале. Я тогда еще была маленькая, и мне было страшно. Я боялась о своих родных. На военную тему мы не часто разговариваем. Не хотим вспоминать. Иногда я могу просто взять альбомный на лист, нарисовать, например, такие квадратики, и там нарисовать какие-то маленькие. Например, тучка, из нее идет радуга. Я люблю яркие краски. Мой любимый цвет это красный, синий, белый и желтый. Мой город синий и желтый.